это не троит. Это коробка вот это не может? Я думаю, демпфер. Есть пропуски. Второй цилиндр, да? Подожди. Второй цилиндр. Все, стоп. Третий цилиндр. Стоп. Так, четвертый цилиндр. Друзья, все катушки сняты, как вы видите, разъемы. Крутит гибридный установка. Давай! Стоп! Двигатель раскручивает у нас сколько электродвигатель гибридная. Это 13. Все проверили на холодную. Так, друзья, мы немножко в замешательстве. Она то троит, то не троит. Вот как сейчас смотрели, пропуски на втором цилиндре есть. Ну, этот пропуск тоже иногда появляется, не постоянно. Я попросил хозяина съездить в гибрид-центр, гибрид-сервис, где занимаются ребята чисто гибридами. Они сказали, что это моторист должен смотреть, что у них моториста нету. Вот он компьютером они там проверили, тоже, видимо, они тоже вот этот пропуск на втором цилиндре, они, видимо, тоже не увидели, ребята. Вот он вернулся оттуда, сказал, что у них там нету моториста. В общем, мы проверили первым делом катушки. Катушки все 4 рабочие. Потом осмотрели свечи. Свечи тоже все 4, ну, в порядке они все. Потом посмотрели форсунки. Пришлось снять форсунки, поставили на стенд. В форсунках жалобы нету, они все работают в штатном режиме. Ну и дальше что нам остается? Вот проверяем вот компрессию. Компрессия во всех 4 цилиндрах в норме, друзья. Ну, действительно, на что еще смотреть? Машина не кипит. Как бы то троит, то не троит. Ну, а иногда четко работает, иногда вот она тарахтит. Как будто там с демпферным диском проблема. Вот мы и сняли двигатель, чтобы посмотреть демпферный диск. Там тоже все в порядке, друзья. Да, кстати, вот Бахыт добавляет, вот во время, когда троит, мы методом тыка отключали каждую катушку, каждую отсоединяли. Разница есть, когда она начинает двигатель колбасить. То есть на все 4 цилиндра есть эффект изменения при отключении катушки при работающем двигателе. Ну, в общем, сняли двигатель. Ну, дальше смотрите, вот что мы увидели. Все это, до чего мы дошли, так сказать. Ну, а дальше уже комментировать смысла нету. Устраним вот эту проблему, и проблема уже решится. Проблема с таппетас. Демпферді ойлағымыз, демпферге де оқшау айтады.
Компрессия цилиндрлердің барында тең бар. Компрессия 12-ден, 4 цилиндрден 12-ден. Şimdi загадка болады аябай. Обратно. Обратно. Стоп. Давай. Bir kruг алып келейін, ушуну эле. Bir оборот, давай. Еще один оборот. Камалтып түшкүн. Стоп. Bir kruг. Бияқты жаап алсаң ошо. Давай. Girdi. Артка. Oldu. Еще один оборот. И главное, прокладка вот рубашка жаққа целый кило. Ортосунан водяной кармашка жокпу? Водяной кармашка жоқ ортада? Жок. Он так открытый. Где малыш? Палас? Колем человека денег когда дохуя. Причина Итого, ребята, как вы сами видели, у нас мы нашли проблему, то есть последствия. Мы нашли, так сказать, последствия. А причину этому, что послужило, остается только забитый радиатор, сот забитого радиатора. Ну, в принципе, знаете, человек вот этого не замечал, у него жалобы на температуру не было. Двигатель не грелась, в рабочем диапазоне всегда 90 раз, что ли, вот даже ниже, по-моему, гибрид держится ниже. У него держался ниже. С расширительного бачка она не кипела. Ну, не кипела, это, скорее всего, из-за того, что этот гибрид, мотор отключается, и поэтому не успевала закипать, и этот, поэтому не замечали здесь. А причина, вот здесь вот видно. Так, мы сейчас не увидим. Придется радиатор чистить, друзья. Вот между радиаторами кондиционера и антифриза, там я вот вижу, налеплено пух, как всегда. Пух очень плотно, как шуба, окутала радиатор антифриза. Ну все, друзья, вот вам причина, вот вам последствия. А результат ремонта, я думаю, смысла нету, вы уже сами знаете. Мы это устраним, главную причину найти, остальное вопрос только времени, друзья. Ну все, друзья, всем пока, всем удачи, не болейте и не ломайтесь.